Так, друзья, решил посмотреть, как зиму пережили. Ну, зиму пережили, в принципе, нормально, адекватно. И здесь тут наткнулись. Он гудел, ну, пиздец. Да. А головка есть 31-я большая сюда под этот? Под шрус. А ну подожди. Нет, подшипник. Да подшипник это здесь без вариантов вообще. Он и гудит. Это... Да, если гудит, значит точно подшипник. Просто я думал, что он еще погудит. Он, оказывается, уже не очень хочет долго гудеть. Он хочет под замену. Ну, здесь все чисто, сухо. Шруссы на месте, несмотря на то, что уже скрежещут. Но здесь и шаровые. Но подшипник гудит, поэтому здесь без вариантов. Ясно.